Так, начинаем ремонт ноутбука HP. Название у него сейчас посмотрим, скажем. Модель DV6 6050R. Марка ноутбука HP. До меня уже кем-то разбирался. У него сломан кулер охлаждения. Сейчас покажу. Вот новый купил, уже установил кулер. То есть начнем с того, как проверить этот кулер на работоспособность. То есть старый и новый кулер. То есть нехитрым способом берем мультиметр, к нему припаяны крокодильчики и сделаны маленькие иголочки. Берем две батарейки, тоже припаяно все. Проводки, батарейки Соники 1,5 вольта с друг другом спаяны. Подсоединяем их к крокодильчику. Черный минус, красный плюс. То есть на кулере то же самое делаем. Проверяем. Вставляем их. На кулере тоже красный ловим. Он последний. Провод. И здесь черный ловим. То есть слышим, кулер завелся, начал крутиться. Может, вам не видно, но мне видно, что кулер крутится. Останавливаем, крутится. Все, таким способом проверили кулер.